наверное, зашла грустная, а вышла довольная. Либо там красно-белая, либо они занимались сексом. Ой, Оля, я тебе скажу, что не все люди после секса довольные. Вот у моего бывшего мужа не было переднего зуба. И он при сексе всегда присвистывал. Нет, это как бы для темпа это неплохо даже. Но у меня всегда было такое ощущение, что я сплю с кубанским народным хором песни и пляски. Единственное, это было очень хорошо, когда он в конце говорил: все.